Всем привет! Добро пожаловать на мой канал. И мы продолжаем наш плейлист «Польский язык до автоматизма», урок 56. И продолжаем изучение глаголов. Спать. Так и будет спать. Я иду спать. Иде спать. Я уже иду спать. Юж иде спать. Ты хочешь спать? Хцешь спать? Я сплю. Шпе. Шпе. Я буду спать. До обеда. Бенде. Спать. До. Обеду. Я сплю до 7 утра. Шпе. До. Сюдмей. Сюдмей. Рано. Я спал вчера много. Спауем. Вчорай. Дужо. Ты спал? Спауешь? Если к девушке обращаемся. Спауешь? Как долго ты спишь? Як довго спиш? Спать. Іде спать. Юж іде спать. Хцеш спать? Шпє. Бенде спать. До обеду. Шпе до сюдмей рано. Спауем вчорай дужо. Спауеш? Спауаш? Як довго спиш? Признать. Пшизнать. Признайся. Признайся. Я признался ей. Признаемся ей. Я не хочу признаваться. Не хочу. Ще. Признавать. Признайся в этом. Признайся в тем. Я не могу признаться. Не могу ще признать. Я хочу вечером признаться ей. Хце вечором признаться ей. Я хочу признаться. Хце ще признать. Тебе нужно признаться. Мусиш ще признать. Я не буду признаваться.
Не бенде. Ще. Признавать. Признать. Признайся. Признавамся ей. Не хочешь признавать. Признайся в тым. Не могу ще признать. Хце вечором признаться ей. Хце ще признать. Мусишь ще признать. Не бенде ще признавать. Смотреть. Патшать. Я смотрю. Я патша. Ты смотришь на меня? Патшишь. На мне? На что ты смотришь? На что? Патшишь. Я смотрю на цены. Патша на цены. Я смотрел вчера. Патшиваем вчорай. Я только смотрю. Тільки патша. Не смотри на меня. Не патш на мне. Ты смотрел, сколько стоит? Подшилась или коштуя. Я не могу на это смотреть. Не могу на то подшить. Подшить. Я патше. Патшиш на мне? На це патшиш? Патше на цены. Патшивам вчорай. Тільки патше. Не патш на мне. Патшилась или коштує? Не мога на то патшить. Проверить. Справдить. Я проверяю это. Справдзам. То. Я проверю это завтра. Справдзе. То. Ютро. Я проверял там. Справдзауэм. Если девушка, справдзауам. Там. Проверь дома. Справдь в дому. Я проверял в сумке. Справдзауем в торбе. Я проверю в интернете. Справдзе в интернете.
Я проверяю погоду каждый день. Справка погоды сегодня. Я хочу проверить тебя. Хочу справдить тебя. Я проверяю, насколько хорошо ты меня понимаешь. Справдзе, як добже розумеш мне. Справдить, справдзем то, справдзе то ютро. Справдзауэм там, справдзауэм там. Справдь в дому, справдзауэм в торбе. Справдзе в интернете, справдзам погоде цёдзенне. Хце справдзіць тебе, справдзам як добже розумеш мне. Друзья, если вам нравятся наши новые глаголы, ставьте лайк, пишите в комментариях польский и до услышания в новых видео. Пока-пока!